Всем привет! Хотелось бы поговорить о проблемах Yamaha FJR, а конкретно ее коробки передач. Как всем уже стало известно, что у Yamaha, конкретно речь идет о FJR, слабая вторая передача. И порой, когда ты ездишь на этом мотоцикле агрессивно, стартуешь резко, крутишь мотор, переключаешься там вплоть до отсечки, то разрушается коробка передач. Как вообще этого избежать? Конечно же, не так переключаться, не так крутить мотор, и так далее. Коль у вас это уже началось, так же как и у меня случилось. Мотоцикл я эксплуатировал так, любил я крутить мотор, переключаться там на красной зоне, вставать на заднее колесо и так далее. Что показало, это все кончается плачевно. Итак, есть нюансы в самой коробке. Большой минус. Как его даже можно излечить, усилить, так сказать, коробку передач. Да, это в принципе возможно, это поможет, если все сделать правильно. Этап первый. У вас сломалась коробка передач, а конкретно имеется в виду, начинает она шуметь, включаешь вторую передачу, ускоряешься, и у вас резкий толчок, шум, стук, и дальше мотоцикл едет на второй передаче. Она как бы не вылетает в нейтраль, и так далее. Дальше едет на второй передаче, но он стучит, мотоцикл дергается. Бывает такое уже, доходит до такого абсурда, что мотоцикл начинает вставать, аж подпрыгивать. У него колесо переднее отрывается, какие там удары начинают в коробке. У вас вот такая причина. То есть, в принципе, это у всех такая причина. Если это долго не лечится, это все вот так происходит. Сначала редкие удары, потом все чаще, чаще, чаще на второй передаче. Если у вас началась такая фигня, и уже появился такой первый звук, лучше не тянуть. Двигатель разобрать не так уж и сложно. Не надо бояться разбирать двигатель, если вы понимаете, как он устроен, если вы уже влазили в какие-то движки, располовинить его ничего сложного. Просто когда разбираете двигатель, подписывайте все, снимайте на видео, фотографируйте, документируйте, чтобы потом вам было легче собрать. При сборке двигателя тут есть два нюанса. Это балансирующий вал и корзина сцепления. В принципе, больше таких нюансов нету. Перейдем к самой коробке передач. Сделал я рисунок. Первая передача, вторая, третья. Проблема вот в самой третьей передаче. Снимать мне тут неудобно. И держу, и снимаю. Как-то уж извиняйте меня. Вот у нас муфта, отвечающая за вторую и третью передачу. Только она вот так вот должна вот стоять. Откладываем и смотрим на вилочку. Вот, видите, вот эти задиры. Фокус, еще видно. Некоторые думают, вся проблема из-за вилочки. Что вот ее вот так зажевывают, из-за этого появляется вот такой стук. Меняют, ездят пару тысяч, если очень так не крутит мотор. Если крутит мотор, то через 200 километров у вас опять начинает стучать передачи, как у меня было. Вот смотрите, вот такой вот износ. Дальше. Вот муфта. Вилочка устанавливается вот так. Это просто система, так сказать. Быстренько вам покажу. Шестерня. Так, вот. Шестерня второй передачи. Вот так она выглядит. Так. Не знаю, видно будет, не видно вам.
Не фокусируется ничего. О, поймал. Вот видите, есть такие вот такие зализы на шестерни. Они, в принципе, не критичны. Пробег был у меня до вот этого всего 32 тысячи. 31, 32, вот так у меня зашумела коробка. Вот эта шестерня вставляется вот в эту муфту. Этот шестерня третьей передачи. Фокус вставляется вот сюда. Так, одной рукой мне неудобно, вы уж извиняйте меня за то, что так все коряво. Это первое вообще видео мое. Надеюсь, оно будет вам полезно. Сейчас, секундочку. Уберу телефон и поправлю все. Вот это все вот так получается. Вторая и третья передача. Муфта и вилка. Перейдем мы к рисунку. Проблема в чем заключается вообще? От таких переключениях начинает зализывать замок. Вот он, замок нарисован на рисунке, вот он живьем. Вот смотрите, вот это зубья. Вот это зубья, захват третьей передачи. Посмотрите, какие они. Они идут конусом. Противоположно зубья, замок, захват второй передачи. Их зализало. Они стали гладкие и зализанные. Так, как бы вам показать-то? Ну вот видно. Видны зализы. Извините за изображение камеры. Пока что только такая. Вот. Зализы. И самое, что интересное, и доработанная немного конструкция. Вот. Сейчас фокусирую. Вот третья передача. Вот она, выработка. Если посмотреть, сама деталь вороненная, что-то типа такого, и на ней хорошо видно выработку трущихся деталей. Что вот это вот замочки в третью передачу, заход на где-то 7 миллиметров. То есть третья передача, она не вылетает. У нее заход в шестерню на 7 миллиметров идет замок в саму вот эту передачу. Заходит внутрь на 7 миллиметров. А на второй передаче замок заходит на 4,5 миллиметра, даже на 4 миллиметра ровно. По выработке видно, что на самой шестерне, что на самом замке износ. Вот вы видите, даже здесь видно, он не до конца идет, шестерня до конца не заходит. Вот выработка. Наполовину, можно сказать, почти что. А здесь она вся блестящая, вся отполированная. Как это вообще можно излечить? Нарисовал вам не зря. Перед вот этой шестерней второй передачи стоит шайба. Вот она вот здесь вот на рисунке. Шайба заводская и подшипник.
Если посмотреть, вот я когда разбирал коробку, у меня все шестерни вот так болтались. Как бы спрашивал ребят, некоторые говорят, что у всех так болтается. И вот из-за этого большого люфта он особенно видно только вот на второй передаче. То есть здесь все вот где первая передача, третья, они не так болтаются, как сильно болтается вторая передача. Шестерня вторая сильно болтается, намного сильнее, чем все остальное. Было устранено мною таким способом. Я сюда выточил шайбу. Толщину точно не помню, вот такая вот шайба. Я их много вытачивал, не одну, подгонял по размерам, высчитывал все. Вроде бы я шайбу поставил толщиной 1,2 или 1,4 миллиметра. Вот. Тут у меня вроде бы 2,5. 2,5 это много оказалось. Нет, наверное, вас обмануло. 1,8. Где-то вот примерно так, не помню, это уже давненько было. Год назад почти что. Ставим мы эту шайбу. Люфт у нас становится минимальный, он настолько крошечный, что щупами измеряем, и там щуп залазит 0,09 вроде бы между самим подшипником и вот этими шайбами. Люфт он очень минимальный, ну и просто тепловой как зазор идет на расширение, чтобы он был, и все. Не знаю, почему как бы все говорят, что есть такой люфт, не только он у меня. Стал я высчитывать после этого все, смотреть, измерять. Замок я заменил тоже на новый. Стал измерять, смотреть. Замок стал заходить. Конечно, не на 7 миллиметров, как в идеале можно было сделать, на 7,5. Он у меня стал заходить где-то на 6 миллиметров. Но 6 миллиметров, сами понимаете, или 6 миллиметров, или 4 миллиметра, который сразу же заходил в замок. Это как с завода, не знаю, почему так это сделали. Также еще, что можно как доработать. Я этим не стал заниматься, в принципе, меня и так все устраивает. Можно еще как сделать. Между вот муфтой и вот этой шестерней стоит шайба регулировочная. И эту шайбу убирать не стоит, потому что начинает большое там трение. Этого не надо делать. Можно шайбу тоже подобрать и сделать тоньше. Тогда будет замок у вас заходить на все 7 миллиметров, и вероятность, что у вас будет вторая вылетать, почти что нет. Будет надежная коробка. После того, как все я сделал, что у нас выяснилось? Коробка мотоцикла стала переключаться намного четче, меньше шумов стало. Проехал я около 4000 после ремонта. Тоже и так крутил мотор, чтобы проверить. И ну, все равно уже стал остепенился сам по себе этот ремонт дорогостоящий. И как бы после этого не так уж сильно захотелось крутить мотор. Но что я могу сказать, после вот я сколько наездил, у меня не вылетала передача, никаких шумов перестало, коробка стала четче, тише работать. Вот. И что могу сказать, где такую шайбу можно взять? Это шайба по внутреннему диаметру. Вот она вот такая есть, она внутренний диаметр идеально подходит. Только надо было наружный сточить диаметр и сделать по толщине, какую вам надо шайбу. Подходит она от коробки АвтоВАЗа, классика вроде бы. Это шайба промежуточных тоже там вроде бы или пятой, или третьей передачи. Вот такие шайбы стоят. Они каленые, из нормального материала. Вытащили мне ее на заводе под мои размеры, регулировки. Вот. Поставил и забыл, что такое вообще стучащая коробка. Она стал ход у нее минимальный, не люфтит. И все нормально. По нюансам. У Ямахи два косяка при сборе, каких можно сделать. У мотора стоят два вибровала. Верхний и нижний.
Если работаешь только с коробкой, то нижний вибровал, балансирующий вал, как можно по-разному назвать, трогать его не нужно и настраивать его тоже не нужно. А вот верхний, когда вы снимаете корзину сцепления, вам придется потом выставлять его по меткам. По мануалу все это написано, это ничего сложного. Откручиваешь там лючок, выставляешь по меткам и все. Также у самой корзины сцепления. У нее система, получается, зубья на корзине, которые стоят, они напружиненные, то есть шестерня распилена на две части, и чтобы установить ее, нужно вот эти шестерни у корзины сомкнуть и засунуть на ось. Первый раз я допустил косяк, стало немного кривовато загонять. На корзине сцепления стоит игольчатый подшипник, и у меня каким-то образом иголочка-то одна с подшипника слетает. Я это все не замечаю, собираю мотор, завожу, езжу. Потом, слава богу, что даже мне повезло, что собрал хреновенько, то что коробка опять стала вылетать. Не устранил я до конца. Разбираю мотор, смотрю, и у меня вот эта иголка попала в масляный насос. Лопасти там насоса получается, как он называется, роторный тип масляного насоса. Лопасти эти все замяло, загрызло. Попал я еще на замену масляного насоса. Заменил, все сделал, все поаккуратнее, все рассмотрел второй раз, все доработал. Сейчас все нормально. Спасибо, что послушали. Надеюсь, это была полезная информация для вас. А так, если какие-то у вас вопросы дополнительно возникнут, можете под видео писать, мне в личку писать, отвечу. Ничего страшного. Помогу, чем смогу. Ну, всего доброго.